Всем привет! Сегодняшнее видео посвящено чугунному изделию, называется печь-камин, о его плюсах и минусах. Данный печь-камин был установлен, так скажем, по двум мотивам. Один из них — это то, что при согласовании отопления и подачи газа в дом было указано, что в проекте, что в частном доме должно быть дополнительный источник резервного отопления помимо газового котла. Ну и второй момент — это то, что, так скажем, декоративная функция, имитирующая, так скажем, живой огонь. Почему имитирующая? Потому что живой огонь, так скажем, прикрыт стеклом. То, что огонь прикрывается стеклянной дверцей, это как раз хорошо, потому что отсутствует потери тепла, именно связанные с конвекцией и выбросом тепла через печную трубу, каминную. Вот. И вот именно в данном виде, как конструкция, облицованная кирпичом, она дает декоративный эффект, ну, так скажем, обычного камина, но при этом не способствует быстрому отоплению помещения. То есть, как бы, вот, учитывая первый пункт, о котором было сказано, как резервный источник тепла, то этот камин подходит очень плохо для того, чтобы обогреть помещение, даже вот эту комнату, которая площадью почти 50 квадратных метров, его на несколько градусов. Его нужно топить очень долго, потому что все тепло, которое поступает и выходит, оно за счет конвекции из-под камина воздух и выброс его вверх, и распространение под потолком идет теплого тепла. То есть камин очень слабо нагревает кирпичные стенки, которые его облицовывают, и поэтому теплый воздух, он в основном уходит через верх, и вот, сидя рядом с камином или в ближайшем окружении, он не дает того тепла, которое может дать обыкновенная печка-буржуйка, которая тепло распространяет во все стороны. У камина только через переднюю стенку, через застекленное окошко, так скажем, куда осуществляется загрузка топлива, ну и, соответственно, внешний вид. Поэтому с точки зрения аварийного источника тепла, печь-камин по истечении более чем 10-летнего опыта использования подходит очень слабо. Потому что в случае какой-то критической ситуации нужного тепла вы быстро не получите. А с точки зрения декоративного изделия, которое, возможно, так скажем, может создать какой-то уют в комнате, он подходит достаточно неплохо. Несмотря на то, что стекло приходится периодически протирать, и из-за того, что оно становится закопченным. Вот то пламя, которое вы сейчас можете видеть на видео, как раз оно может создавать уют, при том, что вот даже на уровне примерно 1 метра теплый воздух потока инфракрасного излучения, как раз он уже чувствуется. Поэтому пожарную безопасность лучше соблюдать и не игнорировать. О том, какого объема данную печку ставить или не ставить вообще, каждый принимает решение сам, выбирает место расположения у себя тоже сам. Вот. И я думаю, что лучше с точки зрения аварийного источника тепла предусматривать какую-то печь. Либо вот этот же камин, но его не стоит облицовывать. Но отдавая отчет в том, что если нет кирпичной облицовки или какой-то там декоративной иной, то высокая вероятность
ну, без наличия ограждений, получения ожогов. Как бы, возможно, что подбирая по объему помещения данный камин, вы можете реализовать ту функцию, связанную с источником аварийного тепла в случае отключения электричества или там, когда ваш котел не сможет выдавать тепло. А фактически, вот если вы этот момент учтете, то в принципе этот компромисс можно найти. Но тогда просто единственное, придется достаточно часто бегать. Либо еще дополнительно, ну, как бы, нет, это дополнительно не получится, если поставить вентилятор, потому что если отсутствует электричество и отключается газовый котел, то фактически происходит это только по вине отсутствия электричества, обрыва линии. Соответственно, вы ничем не сможете подать дополнительный подпор воздуха для того, чтобы ускорить теплообмен данного камина. Только естественным образом. Поэтому, на мой взгляд, у этого изделия, именуемого печь-камин, в большей части декоративная функция, чем отопительная. И резервное отопление лучше предусматривать какое-то иное. Ну, пожалуй, все.